кашель. Ходят, всем жалуются и показывают свой кашель. И, в общем-то, все считают, что кашель – это основной симптом заболевания, и, в общем-то, его нужно как-то быстренько от него избавиться. Итак, все считают, что кашель связан с легкими. То есть, если человек кашляет, то там либо с бронхами проблемы, либо с легкими. Поэтому начинают лечить, соответственно, легкие, бронхи, горчичники ставить, банки на зону легких. Но, соответственно, иногда почему-то это не работает. Оказывается, в восточной медицине очень хорошо изучен этот симптом. И доказано, что только 20% кашля связаны с самими легкими, а остальные 80% связаны не с легкими, а с другими органами. Давайте смотреть, с какими. Кашель чаще всего связан с нарушением функций в других органах. Он связан либо с печенью, либо с почками, либо с селезенкой, либо связан с проникновением холода в организм. Например, было холодно, ветрено, и человека продуло, да, и, соответственно, появляется кашель. И вот эта разница подхода современной медицины и китайской медицины в том, что мы здесь ищем причину, и, соответственно, установив причину, мы воздействуем на причину. Тогда кашель легко проходит, без всяких особых усилий, он сам по себе отступает, потому что мы находим причину и воздействуем. То есть лечить кашель, который не связан с легкими, микстурой, солодкой и прочими микстурами, не очень-то эффективно, потому что вы воздействуете пальцем в небо, да, вы воздействуете не на симптом, а не на то, из-за чего возник этот кашель. Следующая важная функция легких – это создание невидимого щита в нашем организме. Значит, легкие, они подводят жидкости и энергию к мышцам и коже, а также отвечают за защитную энергию ВЭЙ. Вот зная эти особенности легких, мы можем очень интересно наблюдать за своим организмом. Все знаете, что у нас есть пушковые волосы, да? И помните, было такое состояние, ни с того ни с сего, как будто волосы дыбом встают. Да, оказывается, вот эти пушковые волосы, у всех есть, около волосяного фолликула есть мышцы, которые их могут поднимать. Да? Когда нашему организму нужна защита, они как встают, вот так вот напруживаются и встают на защиту. В китайской медицине это называется защитная энергия ВЭЙ. То есть, когда вы видите, что пушковые волосы поднимаются, значит, что ваш организм решил поднять щит и защититься от внедрения каких-то патогенных факторов. Это может быть сырость, холод, ветер, это может быть какие-то бактерии. Вот таким образом наш организм защищает. И это состояние защитной энергии ВЭЙ зависит от состояния легких. Помните, легкие направляют энергию к коже, а на коже как раз есть пушковые волосы. И вот от состояния легких зависит состояние защитной функции ВЭЙ. Эта защитная функция, она реализуется через такую небольшую воздушную прослойку между нашей кожей и вот этими пушковыми волосами. И создается такая воздушная прослойка, которую можно физически почувствовать. И здесь как раз протекает энергия, которая защищает наш организм от внедрения патогенных факторов. И эта защитная энергия ВЭЙ очень важна, потому что это первый щит, который организм выставляет для того, чтобы никто чужеродный не проник в наше тело. Вы, наверное, знаете, на Востоке принято носить немножко свободную одежду. А сейчас у большинства мода обтягивающая одежда. И на самом деле многие стали замечать, что в обтягивающей одежде тяжело находиться. Да? Особенно если она синтетическая, то очень тяжело находиться, организм как будто не дышит. Потому что не работает эта защитная энергия ВЭЙ, и пушковые волосы прижимаются к телу. Поэтому, если вы хотите иметь хороший иммунитет, перед наступлением осени это важно, то, соответственно, ваша задача носить немножко свободную одежду, чтобы здесь, вот эти 2 сантиметра, была прослойка воздуха, и он мог спокойно циркулировать вокруг вашего тела. Дорогие мои, если у вас случается головокружение, беспокоят проблемы с давлением, есть проблемы с коленями, варикоз или лишний вес, все эти не связанные между собой проблемы на самом деле имеют одну причину. На это влияет состояние печени. Как так происходит? Почему проблемы в разных частях нашего тела имеют одну причину? Обо всем об этом я рассказала на лекции «Виновата ли печень?». На этой лекции мы с вами разберем, как устроен наш организм, откуда берутся эти проблемы и как с помощью китайской медицины и цигун мы можем повлиять на состояние организма, помочь себе избавиться от обострения и улучшить свое самочувствие. Переходите по ссылке в описании и приятного просмотра.
Итак, смотрите, чаще всего после вирусной инфекции происходит как раз вот повреждение именно селезенки. Мы с вами попробуем раскрепостить селезенку через позвоночник. Давайте попробуем. Смотрите. Значит, проекционная зона селезенки находится в области нижней части грудной клетки. Вот там, где у нас ребра кончаются, вот в этой зоне. Действия очень простые. Давайте мы с вами вот так вот кулачком будем растирать вот эту зону. То есть мы не воздействуем на сами легкие, мы воздействуем на проекционную зону селезенки. В китайской медицине есть определенные проекционные зоны. Давайте с вами простираем. Те, у кого есть затрудненный вдох, тоже растираем. Кому тяжело дышать, потому что много таких. Те, кто перенес вирусную инфекцию, и, в общем-то, у кого была пневмония, 20% и больше, мы продолжаем с вами растирать эту зону. Позвонок. Потому что очень часто причина вот этого тяжелого нарушения дыхания связано с тем, что в области седьмого шейного позвонка происходит иннервация первого ребра. И, соответственно, здесь верхушка легких поджимается. Поэтому, когда мы с вами напитаем селезенку и привлечем к ней кровь, она будет более влажная. Плюс снимем напряжение в области первого ребра и освободим верхушку легких, обычно у людей начинается вот эта проблема, начинает уходить, и они могут вдохнуть полной грудью. И ключицы тоже нужно согреть, то, что мы сами делаем на зарядке. Хорошо. Давайте сделаем вдох и выдох. Очень часто у многих астма связана вот с этими двумя причинами. Не обязательно лечить астму таким методом, как брызгать ингаляторы. Достаточно здесь расслабить верхний плечевой пояс, расслабить, пустить энергию кровь к верхушкам легких, и у вас появится вдох полной грудью. Очень часто мы думаем, что у нас что-то не в порядке с легкими, и, соответственно, пытаемся лечить легкими. Но чаще всего это не связано с легкими, а связано с позвоночником. И с тем, что ребра наши, из-за того, что позвоночник находится в искривленном положении, часто мы сидим или поднимаем тяжести, или есть какие-то перекосы, а ребра находятся очень близко друг к другу и, соответственно, сжимают нашу грудную клетку, и мы не можем вдохнуть полной грудью. Поэтому мы с вами сейчас выполним простое упражнение, которое поможет освободить это пространство для наших легких и посмотрим, как это повлияло. Мы с вами ставим руки на грудину, здесь вот в области еремной вырезки, вот тут еремная вырезка у нас. Указательные пальчики ставим сюда. Ручки вот ставим так вот, как на пианино так будем играть. Делаем, наклоняем плечики вперед, делаем вдох и выдох. Раскрываем плечики. Отлично. Вдох, выдох. Раскрываем и как бы раздвигаем вот грудину. Отлично. Выдох. Вдох, выдох. Отлично. И еще раз вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Отлично. И шею обязательно растереть. Седьмой шейный растираем. Плечики промассировали, то, что мы с вами на зарядке делаем. И ключицы согрели. Хорошо. Очищающее дыхание делаем, успокаиваем дыхание. На фоне интенсивного дыхания может быть головокружение, поэтому простирайте шею, ничего страшного. Немножко шею простирайте. Мы запустили энергию кровь активно, поэтому головокружение немножко может быть. Когда наши легкие поджаты, у нас возникает ощущение печали, тоски, депрессии, меланхолии. Но если мы расправляем крылышки, если мы расправляем свои легкие, вдруг эти проблемы уходят. Следующее, о чем мы с вами сегодня поговорим, это бессонница. Какой вид бессонницы подходит под критерии белого дракона? Помните, мы в начале лекции говорили с вами о петухе, который, соответственно, кричит по утрам. Так вот,
кнопочка, у которой вы петуха срабатывает, она находится вот здесь, в области плечевых суставов. И если эта точка закрыта, то во время с 3 до 5 утра вы, скорее всего, просыпаетесь. А вот если вы просыпаетесь в это время, то ваша бессонница как раз связана с тем, что энергия не может пройти в канал легких. И поэтому я хочу вам дать очень простой совет, как вылечиться от бессонницы. Вам нужно стать немножко петухом. И каждое утро, когда вы просыпаетесь, вам нужно кричать, как петух, чтобы энергия смогла проникнуть в ваш канал легких. Но если вы просыпаетесь в 3-5 утра и не очень боитесь распугать соседей, то вот, соответственно, это упражнение поможет вам вылечить вашу бессонницу. Тогда облегчим вам задачу. Не будем кричать, как петух, мы будем действовать по-другому. Мы будем эту точку открывать. То есть, если вы проснулись в 3-5 утра, вам нужно помочь энергии зайти в канал легких. Для этого достаточно вот здесь вот так вот помассировать. Давайте все вместе сделаем. Помассируем эту зону для того, чтобы энергия начала двигаться по каналу легких. Это очень приятное упражнение, вы будете чувствовать здесь тепло, комфортно, очень ощущение такого кайфа, потому что энергия начинает запускаться в канал. Поэтому, если вы просыпаетесь в период с 3 до 5 утра, обязательно порастирайте эту зону. Не обязательно кричать петухом, достаточно порастирать, эффект будет тот же самый. Разобрались, как вылечить астму, которая связана не с легкими, а связана с другими органами. Мы с вами разобрались, как улучшить настроение, как вылечить бессонницу, как прочистить нос. То есть все вот эти рекомендации, они прочищают нос, потому что энергия начинает поступать в канал легких толстого кишечника. И сейчас будем лечить запоры. Но на самом деле, да, с запорами здесь в тот же момент, возможно, не появится это ощущение, но если вы будете делать это упражнение каждое утро, то постепенно эта проблема будет уходить. Для того, чтобы вылечить сухой запор, надо добавить влажности, да? Надо добавить жидкости, которые распределяют легкие. Почему возникает запор? Потому что легкие, они распределяют жидкость и опускают ее вниз. А если у вас запор, то жидкость стоит здесь. Именно поэтому у вас возникает насморк, кашель, хронические вот эти воспалительные процессы, потому что жидкость вместо того, чтобы опускаться вниз, туда, куда ей нужно идти, она стоит вот здесь. Поэтому все вот эти ларингиты, фарингиты, все вот эти кашли, насморки, сопли, значит, которые постоянно текут, аллергические риниты, а также полипы, это все жидкость, которая не может опуститься вниз. И нам нужно ее опустить вниз. Все очень просто. Упражнение очень простое. Мы ставим большие пальцы в области еремной ямки и дальше опускаем. Нужно прямо представить, что как будто вы, знаете, шлюзы на реках, да? То есть открывают и начинает туда двигаться жидкость. Также и здесь мы как бы шлюз открываем, и жидкость опускается. Сейчас покажу, как это делать. Вот таким образом ставим указательные большие пальцы в еремную ямку и опускаем до пупка 9 раз. Прям силой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отлично. И погладили животик. Угу. Хорошо. Отлично. Вот это простое упражнение, которое помогает опускать энергию и жидкость, которую легкие не могут сами опустить из-за того, что у них есть какая-то проблема. Помогает опускать, и через какое-то время, если делать это упражнение, вы почувствуете, что проблемы с запорами стало меньше.